Всем привет! Сегодня у нас на обзоре Тигуан с мотором 2 литра дизель. И ему хана мотору. Вы видите, задрало коленвал. Не знаю, из-за чего это случилось. Вот. Человек купил машину с рук по дешевке. Вот. Мы ему починили турбину. Поехал кататься. Видите, стружки сколько. Здесь полный Сталинград. Не знаю, первый круг, он говорит, все было нормально. Второй круг чуть-чуть нажал на педаль газа. И появилась сигнализация о том, что давление масла. Потеря давления масла. Видите, сколько стружки. Здесь какой-то Сталинград. В этот мотор уже лазили, потому что когда мы сняли поддон, с ним увидели, что на балансирных валах было не прикручено 2 болта. Вот, и ей меняли насос. Я не знаю, из-за чего меняли, почему меняли. Это рассказывала предыдущая хозяйка. Вот. Когда мы снимали поддон, мы не нашли 2 болтов на баланс-валах. Вот. Как его собрали и кто его собирал, неизвестно. Так что здесь уже мотору все. Здесь уже задиры. Провернуло вкладыши. Так что будем снимать мотор. Скорее всего, будет контрактный мотор. Расскажу маленькую хитрость для снятия поддона на Volkswagen'ах. Дизельный, бензиновый 1.6, чтобы добраться вот до этих болтов. Вот до этих болтов, чтобы добраться. Там они неудобно стоят между коробкой и головкой и самим мотором. Вот, есть маленькая хитрость. Видите, вот эту выемку. Вот эту выемку. Это как раз отсюда засовывается ключ с головкой на 10 и откручивается. Если будет вот так, как вот здесь, то у вас не хватит угла между поддоном и коробкой. Вот эти выемки сделаны специально, чтобы добраться до вот этих 2 болтов на 10. Это маленький секрет. Никому не рассказывайте.